Наступило время золотой осени, дней литературных встреч. По всей России отмечаются дни поэзии в селах Михайловском, Болдино в Тарханах, Константиново, а также в городах Таруса, Елабуга, Вологда и Пятигорск. В местах, где жили наши великие поэты Ломоносов, Державин, Пушкин, Лермонтов, Есенин, Николай Рубцов, Анна Ахматова и Марина Цветаева, которые посвящаются литературные встречи, названные в ее честь Цветаевским костром. В 16-й раз в городе Амурске почитатели поэзии и литературы будут проводить встречу на берегу реки Амур. Глядя на то, что амурчане проводят День поэзии, в поселке Солнечный литераторы и работники библиотеки в 4-й раз провели свой Цветаевский костер на берегу озера Хрустальное. Были приглашены амурчане, заместители главы города Елена Захарова, начальник отдела культуры города Амурска Наталья Клюс, библиотекарь Ольга Гаврилова, а также Александр Реутов, организатор Цветаевского костра на Амуре, заслуженный работник культуры Российской Федерации. Амурчане привезли в поселок Солнечный свою подборку материалов и полотно Александра Реутова «Воспоминания о Зое Тамлиот», что было кстати. Выдался дождливый день, но в укрытии большой веранды было уютно. Глава поселка Солнечный Наталья Цнубеладзе зажгла костер. Ведущая Светлана Сваткова представляла тему литературной встречи. Выступали литераторы Солнечного района, старшеклассники школ. Как участница встречи Ольга Гаврилова прочитала стихотворение Марины Цветаевой «Герой» 1812 года. По окончании мероприятия Наталья Клюс пригласила участников костра посетить Амурск и принять участие в Амурской поэтической встрече. Александр Реутов дал комментарий к своей художественной композиции, ответил на интересующие вопросы. И вот эта Зоя, в принципе, старательная девушка, интересная и так далее, что я могу о ней вспомнить. Она просто погибла драматически там в какой-то непонятной ситуации. Потом приехали вся ее семейство в Амурск, и там на них напала какая-то вот беда, и все они погибли. Я просто их вспоминаю, вот этих людей, так. И вот когда написал вот это полотно, то здесь нет такой печали или мрака, но здесь есть много цвета, хороших глаз и стремления к жизни. Встреча у озера Хрустальное прошла с дружеским чувством, приветливо, ярко и содержательно, что сближает поселок Солнечный с городом Амурском. Продолжается добрая традиция первостроя молодых городов на волне русской поэзии.